ладно, это противоположное настроение. Опять же, прошлой зимой мне было нечего жрать. И я провел 12 часов на улице в Подольске, работая в костюме розовой косметички. Стихотворение написано по пути в Подольск, в электричку. Минус 30. И город ориентировочно М с моей памятью южной сыграл в контраст. Мы останемся здесь насовсем, подскальзываясь на белых улицах мокрый снег. Дворник заступом долбит лед, мы останемся тут насовсем. Смог над городом, смог за воротом куртки спрятаться. Только шарфом до очков замотанный, чувствую себя в безопасности человек. Секундная стрелка часов, а зима это вьюги, вой в щели стен. Вместе с тем, кого не хотела любить, ты останешься тут насовсем. Это мертвое море оплешшего снега. Это руки дрожат, разбивая пучок. Я не вижу другого побега из этого, кроме как выпить еще. Завтра тут вырастут многоэтажки. Жизнь замкнется садовым кольцом. Мне по-прежнему очень страшно в зеркале видеть лицо. Первой морщиной обязан веку, проседью первой обязан слову. Улицы, ночи, фонари, аптека. Все повторится снова и снова, за оборотом пойдет оборот. В мыльную оперу склеятся дни. Здесь все силы уходят на то, чтобы остаться людьми.